Нариман Джелял. Почему мы должны жить по принципу «пусть будет не хуже», а не по принципу «как должно быть все устроено»? Рафат Шубаров. День и ночь рассказывали о том, как им хорошо живется в дружной семье многонационального СССР, но они знали о том, что они вне Родины, они изгнаны, и никто не позволяет им туда возвратиться. Наталія Беліцер. І єдиний суб'єкт права на самовизначення в Криму – це кримські татари. Рефік Курцеїтов. Нигде, кроме Крыма, крымско-татарский язык сохраниться не может. Всі разом готові зустрітися з вами у 2-годинному телемарафоні, присвяченому розвитку корінного населення України. Прямий ефір відбудеться 9 серпня о 19:00 на каналі Нескорених. Не пропустіть.